Красно-зеленая. Ага. Вся зеленая загорелась, еще раз повторяй. Ага, потом, вот, горит красная. Ага, так. Ручку возвращаете в это положение. Так. Опа. Вот, он запустился. Так. Все, вот она погасла. Ага, хорошо. Если и не когда... погасла, надо чуть поболтать Понятно. Ручку в этом положении. Ага. И все, и вот пошли вот раскручивать. Так, мимо. Не? Больше нет. Вот он пошел крутиться. Ага, понял. Все, больше не надо. И, не соответственно, как раскрутили, убираете. Хорошо. Значит, раскручивать, ага. Когда встанете, раскрутку, сделайте где-нибудь 3000 оборотов ему. Ну, сколько тормоз удержит, ага. Чтобы генератор еще ему добавлял. Ага, все, выключайте, полетели. Ага. Значит, питание двигателя, питание приборов, аварийная сигнализация. Какие выключатели должны у нас сейчас включены? Покажите, пожалуйста. Вот, это все обязательно вот должны вот быть. Эти, так, вот эти, центральный ряд весь можете воду, включать, да, это без разницы. Подача воду, да. Так, и это все из функции дополнительной. А вот это не надо. Если вдруг вылетел предохранитель, аварийно врубаете но сброс топлива, вторую линию питания. Надеюсь, не работает. Нет, сброс топлива не работает. Слово. Посадочные фары, бортовые ориентационные огни, подсветка прибора вам не нужна. Воздух и бано только. То есть вот это включаем. Вот эти три и вот это. Да. Все здесь есть. Подсветку приборов не надо включать. Понятно. Можете включить? Ну, нет. В общем, врубаете вот это все и вот это все. Тупо. Только посадочную. Подтягивать надо. Запись написана, да? Угу. Нормально. Похоже. Ага. Только у тебя что-то приближает. Значит, ну, это... А я, по-моему. А, да-да-да. Во-во-во. Лучше забрало. Лучше.
Максимыч, а, все. Вот сейчас 120 уже где-то. Ну, сразу разбег начинает докручивать. Хлопаний нет, это уже радует. Бомба вот это. Есть. Ну это плохо, да, слабо. Ну такой не сильный. Ну, уже взлетный оборот. Летает. Да, колесо поднимает, балансирует, да? Знаешь, что такое флаттер? Я говорю, дроноватый флаттер. Есть флаттер, вот они. Не дай бог, да, там семью.
доедет, посмотрит, что будет пролить.